вот книга «Сколько равенства», вот она вот так вот выглядит, но сейчас я прошу стихи в основном из нее, некоторые новые. Голой воды на воде, на порох лапах, поперёком мохнатым остров. Троллейбус оборванный остановится в мох. Гром перегорит и динамики, сполохи петард перелетные, трилент перелетные, медленные, буквальные, чтобы из зеленых глифов оставшиеся пятна выращивать. Я кошачья птица, вся в солнечных оплеухах, подскользнулась в пост веселых мыслей. А вы с какой целью хорошо поживаете? А вы с какой целью здоровые и веселы? Стаканы токов, так клетчатых одеял, куличики чаек песочных. Стоп! Ступор ритма, ритм мелк, бег, снег, утюг, кубок, под давлением солнца мелеет, дух захватывают и не отдают. Вода шелушится струбьями. Март. За ушами леса тепло, его солнце с водой перемешаны. В общем сосуде здесь протоптаны орды радости. Дыра заштопана. Искренне стоит озеро. Оно самый вкусный кусок. Я его вынула из середины моря. И они, и до чего же милые они в этой своей несосчитанности точненькие, в стене тычутся. Там, где их нет, ясно. Со мной много покосилось, обнаруживая некоторые несоответствия мне вещей. Шариковые ручки, особенно синие, торможение, цепляние, за устойчивость бумаги, нескольжение, что по существу равно пледу, но прямо не наброшенному, а положенному поверх одеяла, просто для тепла, так не участвуют в жизни, собственно, на это похоже. Весенний долго толстый лед, на нем полозьев плавающий след, а все-таки глазом падать до озера. Еще живые лебеди под снегом, речные лебеди подснежные, ровные на роне. Гор, кони, короткие ноги, коротконогие кони, гор ботинками в бытие. Снег ночи для ночных рабочих, для предгорных эмигрантов. Гарантия верности. Щуплые точки женевского снега для белых коров ищут. Джонсон. Как хорошо научиться водить машину и впервые ощутить скорость. Как хорошо разучиться водить машину и снова быть на свободе. Как хорошо научиться делать продукт и разбогатеть. Как хорошо разучиться делать продукт и думать, как-то они так хорошо делают, что и я покупаю. Как хорошо приехать в страну и узнать ее. Как хорошо уехать из страны и ругать ее, а иногда нахваливать. Как хорошо научиться любить и открыть мир. Как хорошо разучиться любить и пожить среди людей. Как хорошо заглянуть в прошлое и увидеть одноклассников. Как хорошо разучиться вспоминать даже фамилии.
Полосат твой голос, о Господи, а кончатые твои башенки доходные, по бокам моим именинные пуговицы, ежегодная звезд очередь. Через нос жизнью дует, через раз утром будет, то мои неупорные предрассудки, всласть демисезонные, то утраченные причины, осень и сил последнего слитка. Будущего мало, нужно еще что-нибудь. Мой Бог, на ты глубине не обращайся, не воруй глубину у корабликов. Ты лучший мой Бог, не будь у подручного моря суши, но ты внимания на меня не обращаешь, как будто мне некому на тебя пожаловаться. Горизонт заткнул под пятки, разукутались в теплое море. Осторожно, кто-то кидает с верхней палубы горящие окурки. Что ты, так в августе падают звезды? Наш корабль стерильно дезинфицирован от запаха горелых звезд. Собственно, мне известно, что ты только традиция, но хочется подружиться с тобой, хоть и временно. То ли отлив, то ли мамочки жемчуга отмычки мочалок соленых верных, так посоли меня, посоли. Танкер отливом ближе, сухогрузы ближе, туда удаляются лишь пассажирские суда. Да после отлива появление половины, а было целое лунное лико. Так посоли меня, посоли, если легко носком достаю дно. Беспорядочны быстрые птички отлива. День, когда гении радуют чириканьем бабушек над оврагом, коровами перевернутыми, мальчиками в розовых самолетах, рассказанным ровно деревом, уходом и голой могилой. Песцова сказал: «Я умираю, дайте мне мои очки». Айги сказал: «Это полет. Он не знал, что умирает». Заснуть, забыть в себя тяжелую таблетку легких снов. Русский юль, русский июнь, день зноен, летен и средин. Диван в падении, болезнь. Сижу в моей душной монаде, молочные чашки дерева, духоты, телесные перепонки, улицы, панки, и засыпаю в суе. Снова снов сновидческий сон, единое чудесным носорогом. Хочу подшелушиться ближе, но до неба мне бедно, закладывает уши за ушами, за клумбами машин. Простая перелетная решетка то подпуская к себе бесконечность, то запрещая ее, сижу на дому, монад из окна срываю голос за голосом. Светает деревом, межветочным лицом, межлиственным. Сентябрьский шлягер. Как мы пройдем, как приставая к небу, как мы пройдем сквозь волглое нагорное гадание, как мы пройдем, как мы пройдем сквозь перевернутые фонари, как мы пройдем мимо ночлега сонных чаек, смотри налево, там прошлое подвижно, как растолстевшая кошка. Потом прошлое превращается в облако и уносится вертикально вверх.
Вот, осторожные просветы, хоть доски кодексов, но от меня дорожки рождений, хиты дыханий в полосатых дежурных чашках не отменить.